Здравствуй, мой друг. Очень хорошо, что ты пришел. Проходи сюда. На эти мягкие подушки. Располагайся поудобнее. Одевай наушники и слушай. Сегодня мы продолжаем читать роман Джеймса Гарвуда «Золотоискатели». Глава 17, в которой раскрывается тайна. Несмотря на то, что старый индеец не успел еще согреться, он тотчас же бросился к молодым людям, поняв, что случилось нечто исключительное. Но в то самое время, когда Родерик подал Мукоке кусок желтого металла, Ваби, не теряя времени, снова нырнул в воду. Им руководили два мотива. Во-первых, он хотел сделать еще одну попытку поискать Джона Пола. С другой стороны, им овладело желание взять дополнительную пробу с окна бассейна. Он оставался под водой довольно долго, около 3 минут, и когда он вынырнул на поверхность, у него было такое странное выражение лица, что Родерик в первую секунду подумал о том, что его вдруг нашел труп утопленника. Но точно отгадав мысли Родерика, Ваби покачал головой, с которой обильно струилась вода. «Старика!» — начал он хриплым голосом. «Старика нашего нет в бассейне». Мукоку не сразу понял, что Ваби хотел этим сказать. «Он умер?» — спросил он нерешительно. «Не знаю, умер он или жив, но во всяком случае здесь его нет», — ответил юноша. «Я обыскал все дно, но не нашел ни единого признака его пребывания». Удивленные глаза траппера невольно обратились в сторону потока, который представлял собой продолжение водопада, и вода в котором стояла не выше пояса взрослого человека. «Он не мог выплыть туда», — сказал он, указав на реку. «Ясное дело, что не мог», — согласился Ваби. «Где же он в таком случае?» — спросил ошеломленный Родерик. «В том-то и дело, где он?» — воскликнул Ваби. «Я сам очень много дал бы за то, чтобы знать, где он в данное время находится». «Мне кажется, — неторопливо заявил Мукоки, — что в большой скале, вдоль которой падает вода, имеется широкое отверстие. Не выплыл ли он через это самое отверстие?» «Ты думаешь, что это так?» — спросил его Ваби. «Ничего определенного я не могу сказать, но думать так мне никто не помешает. Куда же еще он мог деться?» «Ладно, — заявил Ваби, — нам надо сделать еще одну попытку. Если ты согрелся, давай начнем. Правду сказать, я продрог до мозга костей и весь дрожу. Начни ты, а я согреюсь немного». С этими словами он побежал к огню и начал на ходу протирать окоченевшие руки. Старый траппер не любил, чтобы к нему 2 раза подряд обращались с одной и той же просьбой. Вот почему, немедленно одной секунды, он бросился в бассейн. Он довольно долго не показывался. Появившись на поверхности, он сначала издал только одно слово — «удрал», а затем прибавил: «Там нет бешеной собаки». Он воспользовался случаем и, по примеру Ваби, набрал на дне целую пригоршню песка и гравия.
поведала им свою великую тайну и не обманула надежду. Им стоило только протянуть руку, чтобы сделаться обладателем крупнейшего, почти легендарного богатства. Но между тем все трое молчали. Их глубоко опечалил трагический конец этого несчастного человека, который в продолжении целого полувека жил совершенно одиноко в пустыне и встречался только с дикими животными. Совершенно того не желая, они были причиной его смерти, которая так подействовала на них, что они готовы были отдать все найденное богатство за то, чтобы снова видеть его живым. Они подошли к огню, и Мукоки и Ваби сбросили с себя платья, желая хоть немного подсушить его. «Я думаю, что мы уже не найдем его», — со вздохом произнес Родерик. «Он умер как раз в тот момент, когда мог сообщить нам так много важных тайн и секретов». «Мы только предполагаем, что он умер», — возразил Ваби. «Но предположение это еще ничем не доказано. Если Джон Пол умер, почему мы не нашли его тело в бассейне? Черт возьми, пожалуй, Мукоки скажет теперь, что его суеверия вовсе не так уж глупы. По-своему он будет прав. В таком случае я должен сказать тебе, что вы плохо искали», — воскликнул Родерик. «Его тело обязательно должно быть там. Не волшебник же он на самом деле. Что за глупости? Если ты так уверен в этом, тебе остается сделать одну вещь — самому спуститься туда и проверить все свои сомнения. Ничего другого нельзя придумать». Мукоки и Ваби плавали, как в игры, и Родерика мало соблазняла мысль заняться исследованием после них. Поэтому он на время воздержался от того, чтобы